Морковку едим. О, морковку ест. Бабка там какая-то в Климаксе писала про картошку, а теперь морковку мы едим. О. Вот так руками держим ее и едим. Тут давать тоже нельзя, наверное, морковку. Ведь. Ни картошку, ни морковку, нихуя нельзя. Только покупное, наверное, в пакетах, это в магазинах покупать, наверное, да кости эти силиконовые давать, то это можно. Да и вообще до 3 месяцев надо держать, заперти ее, вдруг глисты, да туда-сюда, куда его выпускать, вообще нельзя. Вот морковочка хороша, вкусненькая морковочка, эх!